السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, рассказывая о статусе сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, в одном месте изрекает: сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были ярким доказательством благого примера святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Если кто-то отрицает это доказательство, то он словно отрицает пророчество святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Так что только тот человек может истинно оценить святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который правильно оценивает его сподвижников. Тот, кто не ценит сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не может ценить и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он будет лжецом в своем притязании на любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, потому что невозможно, чтобы человек любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и при этом не любил его сподвижников. Община сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, была такой, что они никогда не отделялись от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и они всегда были готовы пожертвовать собой ради него. Они были настолько погружены в повиновение святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что всегда были готовы испытать любую боль и трудности ради него. Это тот высокий статус сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о котором всегда должен помнить каждый мусульманин Ахмади. Когда мы читаем биографии сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и узнаем об их практических примерах, то мы можем понять, какой высокий статус они имеют. И это должно обращать наше внимание на то, что их образ жизни, их повиновение и уровни их поклонения являются примерами для нас. И мы должны стараться сделать их примеры частью своей жизни. Сейчас я расскажу некоторые события из жизни сподвижников святого пророка,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. У святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был сподвижник по имени Хазрат Абу Даджана Ансари, да будет доволен им Аллах. Он принял ислам до переселения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в Медину. И ему посчастливилось участвовать в битве при Бадре вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он очень храбро воевал в этой битве. Также он участвовал и в битве при Ухуде, когда мусульмане сначала одержали верх, но затем, после того, как они оставили одно место без защиты, возникла критическая ситуация, и он был одним из тех, кто остался рядом со святым пророком. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И несмотря на то, что он был очень сильно ранен, он не отступил. О нем есть еще одно повествование, в котором говорится, что однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поднял свой меч и спросил: кто сможет соблюдать право этого меча? На это Хазрат Абу Даджан Ансари сказал: я обещаю соблюдать право этого меча. Посмотрев на его сильное чувство, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вручил ему этот меч. Хазрат Абу Даджан Ансари спросил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в чем заключается право этого меча? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: этот меч не будет проливать кровь мусульманина, и от него не спасется никакой неверующий враг. Хазур поясняет, здесь говорится о неверующих врагах, которые нападали на мусульман с целью убить их, и поэтому против них можно было использовать этот меч. Затем в этом повествовании говорится, взяв этот меч, Хазрат Абу Даджана Ансари с большой гордостью вышел на поле битвы. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: Всевышнему Аллаху не нравится такая гордость в обычных ситуациях, но сегодня Всевышнему Аллаху очень понравилось то, с какой гордостью Хазрат Абу Даджан Ансари вышел на поле битвы. Он стал мучеником, воюя против Мусайлима Казаба в битве при Ямаме. Мусайлима укрылся в замке, и Хазрат Абу Даджана Ансари с большой храбростью и мудростью составил план проникновения в этот замок. Он сказал своим соратникам перебросить его через высокую стену замка. Когда его перебросили, он сломал ногу, но, несмотря на это, он воевал с большим мужеством, и ему удалось открыть двери замка, и благодаря этому мусульмане вошли внутрь замка. Он проявил удивительное мужество и храбрость. И, воюя в таком состоянии, он погиб. Однажды он был болен, и в этом состоянии сказал своему другу: наверное, Всевышнему Аллаху понравились два моих поступка. Первое – это то, что я не говорю бессмысленных вещей. Хазур поясняет, то есть не говорю за спиной. И во-вторых, в моем сердце нет никакой плохой мысли ни об одном мусульманине. У святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был также сподвижник по имени Хазрат Мухаммад бин Муслима, да будет доволен им Аллах. Он был из числа первых ансаров и был очень храбрым, бесстрашным человеком. Он также участвовал в битве при Ухуде и с большой храбростью воевал вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Одним из его отличительных признаков было то, что посредством него исполнилось одно пророчество святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, однажды дал ему свой меч и сказал: используя этот меч до того времени, пока вы будете воевать с многобожниками. А когда наступит время, когда мусульмане начнут воевать между собой,
сломай этот меч и останься дома до тех пор, пока на тебя нападет кто-то или к тебе придет смерть». И он поступил в полном соответствии с наставлением святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. После мученической смерти Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах, он сломал этот меч и сделал себе деревянный меч и носил его с собой. Кто-то спросил у него, какая польза от такого меча? Он ответил: во-первых, наличие меча вызывает уважение к человеку. А во-вторых, я поступил согласно наставлению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И сейчас я не использую железный меч, а деревянный меч никому не приносит вреда. Некоторые сподвижники говорили, что единственным, кого не коснулась та смута, которая началась после мученической смерти Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах, был только Хазрат Мухаммад бин Муслима. Для того, чтобы эта смута не коснулась его, он начал жить в пустыне и говорил: «Я буду жить в пустыне до тех пор, пока эта смута не закончится». Таким образом, это были те люди, которые воевали в то время, когда существовала опасность для религии. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Воюйте с многобожниками, которые воюют, желая уничтожить религию». И до тех пор, пока мусульмане следовали этому наставлению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, они одерживали победы. А когда они начали воевать против друг друга, и попав под влияние лицемеров, они начали рубить друг другу головы, их мощь постепенно ослабла. И сегодня мы видим, что разногласия в мусульманском мире достигли очень высокого уровня. Исполнилось еще одно пророчество святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о том, что когда после мрачного времени наступит светлое время, то есть когда придет обетованный Мессия мир ему и наступит его время, то примите его и присоединитесь к его общине, потому что в этом есть благословение. Но сегодня мы видим, что большинство мусульман не признают обетованного Мессию мир ему, и в своих странах они убивают друг друга. И в результате этого немусульманский мир правит мусульманскими странами. Хазрат Мухаммад бин Муслима был очень мудрым советником и очень послушным человеком, и по этой причине халифы очень доверяли ему. Особенно Хазрат Умар и Хазрат Усман, да будет доволен ими Аллах, они поручали ему очень важные дела. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, в свое время отправил его для проведения расследования по поводу жалоб на казначеев, которые поступили из разных стран. Одним из первых сподвижников был также Хазрат Абу Аюб Ансари, да будет доволен им Аллах. Он был тем счастливым сподвижником, которому выпала честь принять святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в качестве гостя в Медине после его переселения из Мекки. Каждый человек хотел, чтобы святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остановился в его доме, и все выразили это свое желание святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Отпустите мою верблюдицу, и где Всевышний Аллах пожелает, там она остановится». И счастьем Хазрата Абу Аюба Ансари было то, что верблюдица остановилась рядом с его домом. Но люди все равно остались недовольны и говорили: «Наши дома тоже находятся близко, остановитесь у нас». После этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, бросил жребий, и жребий снова выпал на Хазрата Абу Аюб Ансари.
И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остался в его доме. Относительно этого повествуется, что его дом был двухэтажным. Сам он жил на втором этаже, а первый этаж предоставил святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однажды, когда Хазрат Абу Аюб Ансари был на верхнем этаже, там разбился большой кувшин для хранения воды, который был наполнен водой. И Хазрат Абу Аюб Ансари и его жена всю ночь собирали эту воду одеялом. Утром они рассказали об этом святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и попросили его, чтобы он переселился на второй этаж. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, принял его просьбу, и около 6 месяцев он жил в его доме. И Хазрат Абу Аюб Ансари старался хорошо выполнять свои обязанности гостеприимства, и он ел пищу, оставшуюся от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В повествованиях написано, что он начинал есть с того места, где остались следы пальцев святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однажды он не нашел следов пальцев святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и почувствовал, что еда оказалась нетронутой. Он пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и спросил: «О посланник Аллаха, сегодня вы не прикоснулись к пище». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Когда я начал есть, я увидел, что в ней был лук и чеснок. А мне эти вещи не нравятся, и поэтому я не стал это есть». Хазрат Абу Аюб Ансари сказал: «То, что не нравится святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мне тоже не нравится, и я тоже не буду это есть». Какая удивительная история любви и преданности. Хазрат Абу Аюб Ансари участвовал во всех битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В битве при Хайбаре был убит один из вождей иудеев, и его дочь София стала женой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. На следующее утро, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вышел, чтобы возглавить утреннюю молитву, он увидел, что Хазрат Абу Аюб Ансари охранял его. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил его: «Почему ты стоишь здесь и охраняешь?» Хазрат Абу Аюб Ансари сказал: «Родственники Хазрат Софии потерпели от нас поражение, и некоторые из них погибли, и поэтому я подумал, что они захотят отомстить, и поэтому я охранял вас». И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, молился за него следующими словами: «О Аллах, всегда защищай и охраняй Хазрат Абу Аюба так же, как он охранял меня ночью». И Хазрат Абу Аюб Ансари участвовал в битве с византийцами, несмотря на свою старость. Только по причине того, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пророчествовал о нем, он хотел увидеть исполнение этого пророчества своими глазами. Одним словом, когда он заболел, у него спросили его последнее желание, и он сказал: «Передайте всем мусульманам от меня ассаламу алейкум и похороните меня как можно глубже на территории врага». И после его смерти ночью его тело отвезли как можно глубже на территорию врага и там похоронили его. Его могила до сих пор находится на территории Турции.
И очевидцы рассказывают, что молитвы тех людей, которые молятся на его могиле, принимаются. Они, конечно, не ему молятся, но иногда люди создают нововведения, и по истечении какого-то времени люди придумывают разные небылицы. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, молился за его безопасность и его защите, и в результате этого он участвовал во многих битвах, и каждый раз он возвращался живым и победителем, и он прожил долгую жизнь. У святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был еще один известный сподвижник, Хазрат Абдуллах бин Раваха. Он был известным среди арабов поэтом, и его называли поэтом пророка. Это он является тем, кто сообщил всем в Медине о победе мусульман в битве при Бадре. Есть повествование, в котором рассказывается о его уважении, любви и сильном чувстве к Хазрату святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В одном из повествований, которое передал Хазрат Урва, говорится о том, что ему рассказал Усама бин Заид, что однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ехал на осле, сидя в седле, а под седлом была простыня из фадака. За собой святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, посадил Хазрата Усаму, да будет доволен им Аллах, и он приехал в племя Бану Хариз бин Хазрадж, чтобы навестить заболевшего сподвижника Саад бин Убада. Это было до битвы при Бадре. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проезжал мимо собравшейся группы людей, среди которых были мусульмане, многобожники и иудеи. И на этом собрании присутствовали также и Абдуллах бин Убай, и Хазрат Абдуллах бин Раваха. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проезжал рядом с этим собранием, поднялась пыль, и Абдуллах бин Убай закрыл свой нос платком и сказал: «Не пыли на нас». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Ассаламу алейкум». Затем он спешился и стал проповедовать, призвал их к Аллаху и прочитал им аяты священного Корана. Абдуллах бин Убай сказал: «О человек, это нехорошо. Даже если то, что ты говоришь, является правдой, то не мешай нам проводить наше собрание. Поезжай туда, куда ты едешь, и рассказывай тому, кто придет к тебе». Хазрат Абдуллах бин Раваха, который тоже был там, сказал: «О пророк Аллаха, приходите на наше собрание, нам это нравится». Хазур поясняет, то есть он не придал значения тому, что сказал глава его племени. И таким образом он проявил свою любовь и сильное чувство к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не придавая важности этим мирским людям. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, передал, что однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил нескольких сподвижников, и в том числе Хазрата Абдуллах бин Раваха, в поход. Это было в пятницу, и все другие сподвижники, кроме Хазрата Абдуллах бин Раваха, уехали рано утром. Он подумал, что сегодня пятница, и я могу совершить молитву за святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и затем присоединиться к группе. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и видел его в мечети на пятничной молитве,
Он спросил у него: «Что помешало тебе уехать вместе со своими друзьями?» Он ответил: «О, пророк Аллаха, я очень хотел совершить пятничную молитву за вами и послушать вашу пятничную проповедь, и решил присоединиться к ним после этого». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если даже ты потратишь все то, что есть на земле, то ты не сможешь опередить и получить награду, подобную награде тех людей, которые, согласно повелению, уехали утром». Хазур поясняет: самое важное здесь следование повелению, потому что повиновение обязательно. В повествованиях рассказывается, что после этого во всех походах Хазрат Абду-Аллах бин Раваха присоединялся к армии самым первым и возвращался в Медину самым последним. От Хазрата Урва бин Зубайра передается, что в битве при Муте святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил Зайда бин Хариса командующим армией и сказал, что если он станет мучеником, то главой армии станет Хазрат Джафар бин Аби Талиб. И если он станет мучеником, то командующим армией станет Хазрат Абду-Аллах бин Раваха. А если он станет мучеником, то тогда мусульмане могут сами выбрать командующего. Когда армия покидала Медину и прощалась, то Хазрат Абду-Аллах бин Раваха начал плакать. И когда люди спросили, почему вы плачете, он сказал: «Клянусь Аллахом, я совершенно не люблю мир и не интересуюсь им. Но я слышал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, разъясняя аят: и нет среди вас нечестивый никого, кто бы не был не входящий в нее, и это для владыки твоего решение окончательное», сказал: «Каждый человек однажды обязательно встретится с огнем, так что я не знаю, в каком положении я окажусь в судный день». Но Всевышний Аллах дал благую весть святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о наилучшем конце этих людей, которые всегда имели страх пред Аллахом. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал о командующем армией в битве при Муте, что он видел их в раю, сидящим на золотых скамьях. Так что эти люди достигли своей цели, и об их страстном желании обрести мученичество можно узнать из одного стихотворения, перевод которого следующий: «Да поразят меня такие стрелы, которые пройдут насквозь через мои кишки и мое сердце. И пусть будет так, чтобы мое мученичество было принято Аллахом. И когда люди будут проходить мимо моей могилы, они говорили: да благословит его Аллах. Каким великим воином он был». Подробности мученичества Хазрат Абду-Аллах бин Раваха в битве при Муте следующие. Когда мусульмане пришли в Муту, то стало известно, что гассаниды попросили Ираклия, императора Рима, о помощи, и он послал армию из 200 тысяч солдат. В этой ситуации командиры мусульманской армии посоветовались и решили сообщить святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о том, что количество вражеских солдат очень большое, и нам нужно подкрепление, или мы поступим так, как скажет святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В это время Хазрат Абду-Аллах бин Раваха поднимал мужество мусульманских солдат, и в этом большую роль сыграли его стихи. Мусульманская армия, которая состояла из 3000 воинов, вышла на бой с 200-тысячной армией. Хазрат Зайд бин Аркам рассказал о сильном желании Хазрата Абду-Аллах бин Раваха стать мучеником. Он рассказал: «Он посадил меня за собой на свою верблюдицу и взял меня с собой на битву при Муте». Хазрат Абду-Аллах бин Раваха взял маленького Зайда бин Аркама, который был сиротой, на воспитание. И он рассказал, что в одну из ночей он слышал, как Хазрат Абду-Аллах бин Раваха читал стихотворение, в котором он, кроме воспоминания о своей семье, произнес:
Теперь я никогда не вернусь домой, и он с большим наслаждением читал стихотворение, в котором он обращался к своей жене со словами: «В четверг вечером, когда ты положила седло на мою верблюдицу и приготовила ее для джихада, и когда ты в последний раз приблизилась ко мне, каким хорошим и благословенным было твое состояние. У тебя не было никакого недостатка и слабости, но сейчас я уже прибыл на поле битвы, и теперь я никогда не смогу вернуться к тебе». Хазур поясняет, это было словно его прощание со своей семьей. Хазрат Зайд был маленьким, и когда он услышал это, он стал плакать. А Хазрат Абду-Аллах бин Раваха стал ругать его и сказал: «О непонимающий, что плохого в том, что Всевышний Аллах дарует мне мученичество? Напротив, ты сможешь спокойно воспользоваться моей верблюдицей и вернуться домой». На поле битвы Хазрат Абду-Аллах бин Раваха проявил удивительную храбрость. Хазрат Номан бин Башир рассказывает, что когда Хазрат Джафар стал мучеником, то в это время Хазрат Абду-Аллах бин Раваха сражался в другом конце армии. И когда его позвали, то он пришел, декламируя следующее стихотворение: «О моя душа, разве ты не будешь участвовать в той битве, в которой ты пожертвуешь собой? Ты уже зашел в кровавый пруд смерти, и пришло время исполнения твоего желания о мученической смерти. Если ты пожертвуешь своей жизнью сейчас, то, возможно, тебя ждет хороший конец». Хазрат Муса бин Шейба рассказывает, что когда Хазрат Зайд бин Хариса и Хазрат Джафар стали мучениками, то пришел Хазрат Абду-Аллах бин Раваха, и когда в него вонзилось вражеское копье, из его тела вырвался фонтан крови. Он набрал свою кровь в руку и размазал ее по своему лицу. Затем он ворвался в гущу врагов и, мужественно сражаясь, он до последнего дыхания поднимал мужество мусульманских солдат и с большой страстью призывал мусульман к проявлению храбрости и сказал: «О мусульмане, посмотрите, здесь перед врагом лежит тело вашего брата-мусульманина, и он призывает вас к помощи. Идите вперед и отдалите врагов от своего брата». И мусульмане продолжали сражаться и совершили мощную атаку на неверующих. И в это время погиб Хазрат Абду-Аллах бин Раваха. Об одном его качестве рассказала его вдова после его мученической смерти. Когда она уже вышла замуж, ее второй муж спросил: «Расскажите мне о благословенном примере Хазрата Абду-Аллах бин Раваха». О, какое прекрасное свидетельство о нем она привела. Она рассказала, что Хазрат Абду-Аллах бин Раваха никогда не выходил из дома, не совершив дополнительную молитву. И также, когда он входил в дом, сделав омовение, он совершал дополнительную молитву. Это были те люди, которые всегда и во всех ситуациях помнили Всевышнего Аллаха. В одном повествовании рассказывается об уровне его повиновений. Хазрат Абу Лейль рассказывает, что однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, произносил одну проповедь, и в ней он сказал: «О люди, садитесь». В это время Хазрат Абдаллах бин Раваха находился снаружи мечети, и когда он услышал эти слова, он сел. Хазрат, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обращаясь к нему, сказал: «О Абду-Аллах бин Раваха, да возвысит Всевышний Аллах твое чувство повиновения Всевышнему Аллаху и его пророку». О том, каким был пример сподвижников в связи с религиозными разговорами, религиозными собраниями и целесообразным общением, а также их пример выполнения своих обязанностей по отношению к другим, Хазрат Абу Дарда, да будет доволен им Аллах, рассказал: «Я прошу убежища у Всевышнего Аллаха за тот день, в который я не вспоминал Абду-Аллах бин Раваха. Я каждый день вспоминаю его, и причиной этого является его благая привычка
состоящая в том, что каждый раз, когда мы встречались с ним, то если он подходил сзади, он клал руки мне на плечи, а если он подходил спереди, то он клал руку мне на грудь и говорил: «О Абу Дарда, давайте посидим и освежим нашу веру». И после этого мы сидели и говорили об Аллахе и вере. И затем он говорил: «О Абу Дарда, это и есть собрание веры». Хазур поясняет: так что эти люди, проводящие религиозные собрания, создали для нас такие примеры, которым мы должны следовать. О том, каким образом святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подтвердил правильность его слов и собраний, Хазрат Анас рассказывает: у Хазрата Абду Аллах бин Раваха была привычка каждый раз, когда он встречался с каким-то сподвижником, то он говорил: «Давай немного проявим веру своего владыку». Однажды он сказал это одному человеку, и тот обиделся, и, придя к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Обратите внимание на Абдуллах бин Раваха, он отвращает людей от веры, вас, и призывает людей лишь немного верить в Аллаха». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Да будет милостив Аллах к Абду-Аллах бин Равахе, ему нравятся такие собрания, присутствием на которых гордятся даже ангелы». Он был поэтом высокого уровня. На собраниях святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было 3 поэта высокого уровня: Хазрат Ка бин Малик, Хазрат Хасан бин Сабит и Хазрат Абду-Аллах бин Раваха. Он читал свои эпические стихотворения. Автор поэтического сборника Моджамуш Шуара пишет, что Абдуллах бин Раваха еще до принятия ислама считался поэтом высокого уровня, и в исламе он тоже был прекрасным поэтом. Абду-Аллах бин Раваха в одном стихотворении в честь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которое можно назвать самым лучшим из его поэзий, и из которого можно хорошо понять состояние его сердца, обращаясь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорит: «Даже если бы у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не было таких ярких доказательств правдивости и истинности его притязания, то только его благословенного лица было достаточно в качестве подтверждения его истинности. Оно свидетельствует о том, что он является правдивым». Это были те люди, которые искренне любили святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и которые узнали истину посредством благословенного лица святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В истории ислама мы видим также 2 молодых братьев, которые проявили удивительное мужество. Это Хазрат Маас бин Харис бин Рафа и Хазрат Муаваз бин Харис бин Рафа. Они участвовали в битве при Бадре и в гибели Абу Джахля. В битве при Бадре произошло ожесточенное сражение. Мусульмане воевали против врага, который в 3 раза превышал их в численности, и который был прекрасно вооружен и прошел на поле битвы с твердым намерением полностью уничтожить мусульман. Мусульман было гораздо меньше, и их состояние тоже было очень слабым. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, рассказывая об этом событии в своей книге «Сират Хатам ан-Набиин», написал: «На первый взгляд казалось, что жители Мекки могли победить мусульман за несколько минут, но их любовь к единобожию и к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделала их такими, что они были полностью погружены в религию, и они обладали таким религиозным чувством, которое сделало их настолько сильными, что в мире не было никого сильнее их. И эта их вера наполнена их удивительной мощью. В это время они показали такой пример служения религии на поле битвы, аналога которому найти невозможно. Каждый из них больше другого хотел пожертвовать собой на пути Аллаха. Состояние их искренности и сильное религиозное чувство были прекрасны.
Хазрат Абдурахман бин Ауф рассказывает, что когда началась битва, я увидел рядом с собой двух молодых юношей из ансаров. Посмотрев на них, я немного расстроился, потому что в таких битвах человек опирается на тех, кто стоит рядом. И хорошо может воевать только тот, рядом с кем находятся хорошие воины. Хазрат Абдурахман бин Ауф рассказал, и когда я думал о том, как эти дети смогут защищать меня, именно в это время один из этих юношей подошел ко мне и тихо спросил, словно он хочет скрыть это от другого: «Дядя, где тот Абу Джахаль, который причинил боль нашему святому пророку? Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним в Мекке. Я пообещал Аллаху, что я убью его или умру, стараясь его убить». Хазрат Абдурахман бин Ауф рассказал, я еще не ответил ему, как с другой стороны, именно таким же образом ко мне подошел второй брат и задал такой же вопрос. Увидев их храбрость, я был поражен, потому что Абу Джахаль был командующим армией, и вокруг него были опытные и искусные воины. Но как только я рукой указал им на Абу Джахля, они мгновенно устремились к нему подобно соколам, и, разрывая линию врагов, они в мгновение ока ворвались в то место, где находился Абу Джахаль, напали на него, и он упал. Окружающие его воины не успели их остановить. Икрама бин Абу Джахаль тоже находился рядом со своим отцом. Он не смог спасти своего отца, но он напал сзади на Мааза таким образом, что он отрубил ему руку, и она висела. Маас устремился к Икраме, но он не смог достичь его, потому что отрубленная рука мешала ему воевать, и Маас оторвал ее от своего тела и продолжал сражаться. Вот такой сильной была вера и любовь этих юношей к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которые сделали их бесстрашными. И поэтому они хотели, чтобы тот человек, который жаждет уничтожить ислам и несколько лет причинял боль святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был уничтожен. Они не были подобны сегодняшним так называемым джихадистам, которые вербуют молодых людей, говоря им: приезжайте и воюйте ради ислама. Напротив, у них была цель, что если наш враг не дает нам покоя, несмотря на то, что мы отделились от них и они продолжают преследовать нас, то нам следует пожертвовать всем для того, чтобы распространился мир и не распространилась смута. А сегодня для того, чтобы захватить государство, они захватывают молодых людей и вербуют их. Несколько дней назад в новостях сообщили о том, что один 14-летний юноша смог убежать от них и приехал сюда. Он рассказал, что он возвращался из школы, когда его захватили, и потом отправили в тренировочный лагерь. Он рассказал: сначала я был против, но они насильно заставили меня это делать, и потом заставили воевать. Но с большим трудом я убежал оттуда. Так сегодня поступают эти так называемые мусульмане, якобы ради ислама, который в действительности не имеет к исламу никакого отношения. Когда сподвижники воевали, они жертвовали собой, обладая сильным религиозным чувством. И они делали это для того, чтобы спасти религию и в мире установился мир. Так что между сегодняшними джихадистами и сподвижниками святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нет ничего общего. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек:
Я хочу видеть пример сподвижников в своих последователях, чтобы они отдавали предпочтение Всевышнему Аллаху перед всем иным, и чтобы ничто не препятствовало им на этом пути, и они не придавали никакого значения себе и своему имуществу. Я вижу, что приходят письма некоторых людей, и если они понесли какой-то ущерб в торговле или какой-то другой ущерб, и им пришлось пройти через испытание, то они сразу начинают сомневаться. Хазур поясняет. То есть они начинают сомневаться, правильно ли мы сделали, что приняли обетованного Мессии мир ему. То есть у них возникают сомнения относительно религии Всевышнего Аллаха и обетованного Мессии мир ему. Здесь каждый может понять, насколько далеки они от основной цели и сути общины. Поразмышляйте над тем, в чем разница между ними и сподвижниками святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Сподвижники хотели обрести довольство Всевышнего Аллаха, и ради этого они всегда были готовы претерпеть любого рода неудобства и страдания. Если у кого-то из них не было испытаний и трудностей, то он плакал и кричал. Хазур объясняет, сподвижники понимали, что когда они проходят через трудности ради Аллаха, то это приближает их ко Всевышнему Аллаху. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Они поняли, что за этим испытанием скрыто сокровище довольства Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия мир ему написал в своем стихотворении на языке фарси: «За любым испытанием, которое приходит для народа от Аллаха, скрыто сокровище милости Всевышнего Аллаха». Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Священный Коран наполнен похвалой сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Жизнь сподвижников является практическим доказательством истинности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Коран описывает тот статус, которого достигли сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, следующими словами. И среди них тот, кто уже исполнил свой обет, и из них тот, кто еще ожидает. Хазур объясняет. То есть некоторые из них уже обрели мученичество, или другими словами достигли своей цели, а некоторые из них еще жаждут, когда они обретут мученичество. Сподвижники никогда не склонялись к миру, чтобы желать длинную жизнь или иметь много мирского имущества, жить без каких-либо проблем и иметь все удобства. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Когда я вижу эти примеры сподвижников, то твердо убеждаюсь в совершенной духовной силе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Каким удивительным образом святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изменил их состояние и сделал их Божьими людьми. Аллахумма солли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад ва барик ва салям. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: суть заключается в том, что это должно быть нашей обязанностью, чтобы мы всегда были нуждающимися в довольстве Всевышнего Аллаха и считали его своей основной целью. Все наши старания должны быть направлены к обретению довольства Всевышнего Аллаха, даже если оно обретается, испытывая неудобства и боль. Это довольство Всевышнего Аллаха ценнее и выше, чем все наслаждения этого мира. Дай Аллах нам возможность выполнять эту обязанность. После намаза я проведу джаназа гаеб за упокойную молитву в отсутствие тела покойного, уважаемого Аль-Хадж Исмаил Бик Аду. Он был мусульманином Ахмади из Ганы. Он умер 8 марта в возрасте 84 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. Он был мусульманином Ахмади с рождения. Его отцом был Исмаил Вабина Аду, а маму звали Джаннат Абу. Его отец был христианином. Он принял Ахмадият в 1928 году. Его мама умерла, когда он был еще маленьким ребенком. Среднее образование он получил в школе Талимуль-Ислам в Кумаси. В 1964 году он получил степень бакалавра английского языка, и после этого он получил профессиональное образование на курсах учителей, и после этого работал учителем в разных местах. До 1980 года он работал в качестве завуча, а потом он работал в качестве учителя английского языка
Salt Pound Central Region. Он создавал удобства для мусульманских школьников. Он также построил мечеть для школьников. Затем он работал преподавателем английского языка в Кваминакома в Университете технологии и науки. Затем он преподавал в разных колледжах. Он также написал книгу для изучения английского языка, которая очень известна в Нигерии и Гане, и по ней обучает студентов. Он получил премию от университета. Он прошел курс английского языка в Англии. В общине он служил на разных местах. В 1990 году правительство Ганы назначило его послом в Эфиопии. Он был еще послом в Эфиопии, когда ООН назначила его председателем комитета OAU Liberation Committee, Организации Африканского Единства. И по этой причине он сыграл важную роль в обретении независимости Мозамбика и Анголы. Некоторое время он был послом Ганы в Ливии. Его отличительными признаками было то, что где бы он ни был, он всегда отдавал предпочтение религии перед миром и всегда сохранял свою религиозную идентичность. После того, как Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, эмигрировал в Великобританию, он попрощался со своей политической карьерой и постоянно приезжал в Англию, чтобы быть ближе к халифу общины. В Англии он тоже работал учителем в школе. Он сильно любил каждого халифа общины и к каждому халифу относился с большой любовью и всегда был послушен Ахмадийскому халифату. Когда Салман Ружди написал книгу против святого пророка, о мире и благословения Аллаха, да пребывает с ним, Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, создал комитет для ответа на эту книгу, и Хазур назначил его членом этого комитета. Он также много проповедовал и организовывал много киосков по проповедованию, проводил программы по проповедованию на радио и в разных общинах проводил собрания вопросов и ответов. В 1986 году, когда Хазрат, четвертый халиф обетованного Мессии, создал организацию Панафрика, он назначил его первым председателем этой организации. Он был первым президентом общины района Пиком в Лондоне. В 1994 году, после того, как начались уроки по изучению языка урду на МТА, он был одним из специальных учеников этих уроков. Он старался и прилагал усилия для изучения языка урду, и на этих уроках его назвали Бара Бача, большой мальчик. Он был из Ганы, и многие люди его знают. У него было 2 жены. Он был членом комитета по выбору халифа. Когда открылся Ахмадийский университет Великобритании, то он некоторое время преподавал там английский. Он был очень богобоязненным человеком, поклоняющимся, терпеливым, благодарным, милосердным и очень мягким человеком. Он имел очень большой интерес к поклонению. Его семья рассказала, что он регулярно совершал молитву тахаджуд. И даже когда он болел, то он не пропускал тахаджуд. Он читал Коран очень красиво и с большим чувством, и он знал наизусть многие аяты Корана и запоминал перевод и толкование этих аятов, чтобы использовать их в проповедовании и воспитании. Некоторые люди из Ганы говорят, что у них в доме есть экземпляры Корана, в которых он своей рукой оставил пометки. В 2005 году он получил возможность совершить хадж вместе с 2 своими женами. Он был улыбающимся и очень простым человеком. Да возвысит Всевышний Аллах его степени и отнесется к нему с прощением и милосердием. У него осталось 10 детей и 23 внука и внучки. Да Аллах, чтобы его потомки тоже были добродетельными и богобоязненными, и всегда были связаны с общиной. Как я сказал, после намаза я проведу его джаназа гаиб.
الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر